Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо, тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Наші уявлення про світ формується поступово. Батьківська родина стосунки у ній родинні традиції, найближче оточення і власний з цього досвід мало помалу складають нашу картину світу. У когось світ приязний, повний задоволень та радості, щасливих людей і приємних сюрпризів. У когось нейтральний. А у дикого світ, де кожен вживає алкоголь і не рідкість, коли навіть за кратами. Ми приймаємо як умовну норму те, до чого звикли. Хлопчик, що вийшов з родини, у якій мама готувала сама, кожного разу і кожного разу пишу страву, м'ясо, салат і гарнір, десерт і компот, скоріш за все, чекатиме на це і у власній родині. А дівчинка з родини, де вечеряти прийнято не вдома, навряд чи буде завзято уховарити. возвращаю. Здравствуйте, Антон. Здравствуй, Ниночка. Что случилось? Это он меня возвращает. Я возвращаю мою жену, потому что она не оправдала мои надежды с счастливой семейной жизни. А точнее? Она... Абсолютно не умеет готовить! Я готовить. Не умею готовить! Умею готовить! Не умеешь! Умею! А я не умею есть то, что ты умеешь готовить! А? а яичницу? Опять яичница! Утром яичница! Днем яичница! Вечером яичница! А ночью омлет! Ми записуємо у підсвідомість алгоритми поведінки: хто в кого у батьківських родинах винусив сміття, скільки на тиждень тішив подарунками, і хто вбивав мамонта, а хто його готував і наскільки готував смачно. Що головне комплімент чи почистити всій родині взуття, родинні обов'язки, звички і стиль спілкування, все з минулого давнього досвіду. Є звичайно і протилежні сценарії, але це вже трохи інша історія. І знову про складнощі перекладу у парі. Точніше, як їх уникнути прямо зараз. Чи є життя після весілля? Є воно тільки починається. Я так вважаю. Чи можливо якось після весілля все ж таки продовжити ті радості, ту любов у тій самій формі і надовго? Ну, совместная жизнь – это, в принципе, большой труд. Да? Как говорят, главное не выйти замуж, и а там остаться. То есть труд только начинается, он каждодневный, но интересный, приносит очень хороший результат. Поэтому, если есть желание, то жизнь будет счастливой. Ми всі різні, навіть на рівні з прийняттям. Наш мозок, формуючи первинне уявлення про світ, спирається на роботу аналізаторів, зорових очі, слухових, тактильних чи тілесних, аналізаторів смаку та нюх. Якщо перед нами, наприклад, дерево, нехай ялинка. Ми бачимо це очима, ми сприймаємо хвою на нюх, ми можемо підійти і перевірити голочки на дотик, відчути фактуру деревини. І все разом це скаже нам так, переді мною саме ялинка. Зазвичай кожен з нас має один чи два керуючі аналізатори, тобто ті, на які ми підсвідомо спираємося, найперше. Більшість з нас візуали потім крокують тілесники, і тілесно візуальний тип сприйняття, інших менше. Але якраз це пояснює те, чому, наприклад, одна жінка обере собі туфлі насамперед, красиві, інша, перш за все, зручні. Можливо таке, що ніби партнери обидва одне одного люблять, цінують, шанують. Але адекватно якось подати на зрозумілій мові для партнера не вдається. Даже если мы будемо на різних, но ми розуміємо друг друга, да, русский, український, то у нас не возникает проблем в допустим, Я сейчас буду говорить з тобою на китайському, ты знаєш китайський? Нет. Вот, но я тоже, но вдруг. Какой будет наш процесс общения тогда? Мы не поймем друг друга и а будем разочарованы, да, после этой встречи. Точно так же и в жизни, в паре, в любви существуют разные языки, на которых общаются люди. И если эти языки не совпадают, то происходит разочарование и наши извечные претензии: "Ты меня не любишь", "Ты меня не понимаешь". Вот. А хотя это просто и банально, да, как говорил мой коллега и мой учитель о моем семинаре как раз про языки любви, он скажет, что это элементарно и просто. Но люди, зная, это, забывают об этом, что приводит ну, к большим конфликтам, и в том числе даже может к разводам, да, к распаду пары. Таких языков существует ну, множество, да, но основные как бы, это пять, на которых мы общаемся. Это время, которое мы проводим вместе да, друг с другом, это подарки, это слова одобрения и ободрения. Также это ну, так называемые акты служения и физические прикосновения. Если мы кажем про слова это лишь текст и який это текст, это еще, может быть, интонация? Да, это то, что мы вкладываем слова. Ты умничка, ты лучше, ты молодец, да, ты мое солнышко. То есть это передача внутреннего твоего отношения, тепла, любви, заботы другому человеку при помощи, ну, вербально, при помощи слов. И часто, особенно женщинам, этого не хватает. Почему? Потому что, ну, женщины хотят это слышать от мужчин. Потому что э, самый важный человек, который закладывает эту любовь с детства, это для дочек это папа. Ну, как правило, наши папы не сильно э, щедры, да, на похвалу очень редко дождешься. Там, ты молодец, но могла еще лучше. Вот там-то ты что-то не сделала. Поэтому вырастая Девочка превращается в женщину, хочет это слышать. И есть такая фраза, женщины любят душа, да? поэтому мужчины берите себе на заметку: никогда лишних слов ласковых не бывает. Прохання мы можем до слить до инструмента? Просьбу можно облечь, в приказ, да, можно помощь, нужно вложить слова благодарности, одобрение, что этот человек действительно может мне помочь, и только он, и какой он, передать его качество. Можно отнести тоже. Такие инструмент, как час, что мы проводим разом, тобто час в каких-то спильных занятиях, спильных справах. Как правило, откуда это идет? Вспомним, да, царские времена было совместное проведение Воскресный родительский день, да, когда вся семья собиралась и целый день проводили вместе. Вот. Или совместные завтраки, обеды, ужины, это тоже было традиционно. И в семье культивировалось это как один из факторов да, проявления любви друг к другу. В наше время... Ну, ускорением темпа жизни, количество проблем, это как-то отошло, стало ненужным. Но даже то время, которое мы проводим вместе, например, идет пара в кино, да? Что происходит? Купили попкорна, одели очки, сидим, кушаем, посмотрели фильм, развернулись, ушли. Или в кафе. Можно часто наблюдать, особенно молодежь, да? Приходят, и сидят в телефонах, в планшетах. То есть они вроде вместе, но каждый отдельно. Физически мы пребываем вместе, а эмоционально люди в себе или где-то в другом мире. Вот время, которое вместе проводим, это насыщенные эмоции, это что-то делаем вместе. Тогда это наше совместное, мы переживаем это и вспоминается на всю жизнь. Вот часто дети вспоминают, да, как с родителями они где-то были. Из далекого детства я помню, дедушка повез нас всей семьей в поездку на теплоходе в Сочи. И мне было мало лет, но я до сих пор помню вот какие-то отрывочные моменты, когда мы с ним где-то были. Я даже запах попсиколы помню оттуда. Вот эти воспоминания, они очень важны когда мы что-то делаем вместе. И зря люди этим пренебрегают. Но этот язык, скорее всего, важен для кого? Для наших родителей. Часто мы что делаем? Часто мы свою любовь проявляем в виде подарков. Что-то купить, да, принести родителям. Мы считаем, что мы выполнили свой долг, сыновей, там дочерний. Что хочет мама, чтобы мы пришли, посидели, покушали, рассказали, как наши дела, то есть пообщались, провели вместе время. Поэтому, ну, больше этот язык важен да, для наших родителей. Ну и в зависимости от человека тоже часто этот язык многим нужен. Диалог, мы можем сказать еще, надо есть про те самое тоже. Это когда мы слышим друг друга и настроены эмоционально на его волну. То есть мы сопереживаем, сочувствуем. И в этом диалог, а не просто передача информации. Вот. Это тоже время, приятная беседа, она лечит, да, и мы выходим, наполняемся эмоциями. Можем сказать еще подарунки, это наилюбленнейшая мова для женщин. Яку сама хочет чути но женщины хотят все языки любви, сразу и много. Вот. Но этот э, очень важен. И э, мужчины часто это воспринимают как корость, но женщина это э, как частичку любви. Не обязательно должен быть там дорогой подарок, да? Как это мелочь приятная. Женщина понимает, что они помнили. Они думали, они заботились, и это частичка дар сердца, да? она очень важна и женщина это цель. Кто помогает, чи акты служения? Давайте тоже детальнейшее про эту мову Это скорее не помощь, это когда я что-то хочу сделать для человека, порадовать его. Да? Вспомним примеры из детства, когда мама приходит с работы, а там Ребенок поубирал, да, или помыл посуду, или сделал уроки, и ей не надо сидеть и что-то делать. Да? То есть мама счастлива. Или же что это может быть? Это может быть э, у партнера приготовить романтический какой-то красивый ужин со свечами. Да? То есть я делаю что-то приятное для человека своими руками, понимая, что так я проявляю свою любовь. Чи це стереотип, що чоловіки а, віддають перевагу в мові телесного контакту? Да, этот телесный контакт, физические прикосновения, почему больше любят мужчины, но мужчины более молодого возраста, потому что это стыкуется да, с сексуальным моментом каким-то, а вообще физические прикосновения мы дарим своим близким часто, встречаясь друг с другом, что мы делаем? Мы обнимаемся, да, мы здороваемся за руку. То есть чем ближе между людьми доверие, тем ближе между ними расстояние. И чем ближе к сердцу человек, тем чаще хочется к нему прикасаться. То есть вот эти моменты, когда мы говорим, уходя на работу, до свидания целуем, да, или здороваемся, обнимаясь. Вот это оно. Еще существует главный язык, на котором человек говорит. Это то, как он проявляет свою любовь. Он обычно формируется в детстве, и причем два варианта есть. Либо это тот язык, на котором давали любовь родители, вот. либо это тот язык, которого не хватало. Да? Если пара разводится, остаются дети, что делать родители? Они заменяют свою любовь чем подарками. Да? А ребенку не хватает времени побыть с родителем, с которым он не живет. И вот этот вот язык, который ему не хватал, может стать потом главным, на котором он будет выражать свою любовь и хотеть, чтобы так ему и проявляли. А наоборот, подарки, которых было очень много. Они могут вызывать отторжение, потому что это я ожидал одного, а идет замена, суррогат не то. И в моей практике была девочка, которая в подарки она воспринимала даже с негативом, с агрессией, как откупиться от нее. То есть вот потом мы прояснили эту проблему, оказалось действительно да, родители разошлись. Мама много работала для того, чтобы обеспечить. Папа редко видел, но дарил подарки. И мама тоже скомпенсировала свою любовь, нехватку да, времени, вот этими подарками. Поэтому, когда девочка выросла, то вот этот вид любви стал вызывать отторжение и негатив. И второй язык любви, на котором мы хотим, чтобы к нам проявляли любовь. И что бывает, часто эти языки не совпадают. То есть мы выражаем любовь на одном, да? Женщина чем выражает? Старается там приготовить, как мама научила, да? Приготовить, убрать в квартире, еще что-то. А в ответ она хочет другого, она хочет слышать э, комплименты, хочет подарки. Вот этот момент тоже может приводить к непониманию. Человек видит, как к нему проявляет любовь и возвращает ее точно на таком языке. А партнеру требуется совсем другое. Тобто нужно этот момент теж розуміти и как-то или озвучувати или самому в этом направлении работать. роботи. Як ми можемо визначити, якщо в когось є питання саме в цьому, як ми можемо визначити а, мову м, любові партнера? Це можливо обисити, чи можливо таку влаштувати гру. Зараз кожен з нас пише якісь. свои приоритеты у этом вопросе, а потом мы как-то доверим, и может из всего Ну, во-первых, можно знать, да, вот как мы говорили, что людям постарше нужно время, да, женщины любят все, ну, подарки, слова в основном, да, мужчинам более моложе, больше нравятся физические прикосновения, а те, кто уже постарше, они любят акты служения. Да? Но можно также понаблюдать за человеком, за его реакцией, то есть попробовать поговорить на каждом из языке любви, да, и посмотреть обратную связь, как человек на это реагирует. Если ему безразлично, он не рад, ну понятно, что этот язык не работает. Если он проявляет свою восторг, эмоцию как-то да, положительно, то этот язык работает. То есть можно вот таким научным путем да, определить. Можно, если есть доверие, поговорить, да, там, узнал, услышал, почитал, давай проверим в виде теста, да, как игру попробовать, посмотреть. Но всегда, если есть желание, то есть возможность чего-то добиться и наладить контакт. Мне кажется, что люди часто увлекаются получующуюся сумки, это все-таки работа. А у меня что она, она того важна. Конечно, мы же получаем результат и удовольствие для себя. Да? Делая подарок другим, мы часто сами испытываем удовольствие. Многие люди они больше любят дарить, да? потому что они видят реакцию, чем получать. То есть, делая что-то, мы получаем огромный результат. Поэтому, я думаю, лениться в этом случае не стоїть. Дружина сидить вдома, гроші приношу я, і що я маю. Брудно, не вибрано, готує через пень колоду навіть квіти у вазонах сухі. В мене падає настрій щовечора. Вже їй сказав, що вечерятиму у мами. Скоро вона мене втратить. Сергій. Наш герой хочет от супруги получать тот язык любви, к которому он привык как раз с детства. Да? То, что давала мама. Мама у нас старается передать любовь тем, что она вкусно готовит, да, что ребенок накормлен, одета будет, в доме чисто, все постирано. И видно, в их семье любовь передавалась таким образом, и она стала привычной жена не дает то, что нужно супругу, и он как раз и озвучивает, я иду ужинать к маме, там, где мне дают любовь. То есть в этом случае жене нужно, наверное, прислушаться, что хочет ее мужчина, и все-таки дать это, потому что ему это важно. Он не слышит Любове язика любви, І он озвучивает, що брак може трасва. Чоловік подарував мені шубу. Шубу. Навіщо? Він повинен знати, що я такого не одягну ні за що. Це не мій стиль взагалі. І так, ніби подарунок, а вийшло, що попало. Як завжди, Наташа. По поводу подарків. Да, вроді жінки люблять вид, Ну от в даному примірі ми. видим, что не совсем принимается подарок. бывает так, что человек дарит на свой вкус, не учитывая вкус партнера. это может быть. и тогда такой подарок, особенно если он дорогой, ну, его и принять как-то нужно, да. и в то же время понимаешь, что ты не будешь им пользоваться стабильно. Да, Но здесь еще может быть какой момент вообще в принятии того, что дается, да, что дается нам жизнью, Богом, там, близкими, как мы к этому относимся, как мы можем принимать новое с радостью, с удовольствием, с восторгом или с претензией, что не совсем так. То есть здесь вот могут быть разные моменты. Но Мужчина старається да, проявлять свою любов і достатньо в большом количестве, скажімо так. За три роки не можу привчити чоловіка телефонувати, коли затримується чи змінюються плани. Я вже не кажу, щоб приходити вчасно. Хіба не в цьому нормальні стосунки. Марина, більше. ей хочется проводить время вместе, да, вот то внимание, которое передается, что мужчина не интересуется, она выделила какой-то настроилась на то, что они будут вместе, а он этим пренебрегает. Это вот такой язык, но в фразе звучит «не могу приучить», да? Когда ну, мужчина это не собачка или не кот, которого учат там да, кушать в одном месте или ходить в туалет. Вот. Здесь немножко другое. То есть нужно свою любовь научиться проявлять более тактично. И говорить не с претензией, что ты делаешь что-то не так, а показать, что я чувствую при этом. Если она расскажет о том, что она переживает, да, наверное, ее супруг услышит ее. А если все время говорить ты там не звонишь, ты такой, то есть как бы как котенка тыкать мордочкой, где он там что-то не так сделал, то это будет вызывать отторжение. Здесь о любви ну, говорить сложно, ее нет, есть принуждение. Чоловіку то, що ти хочеш. А це завжди дає обратный ефект. Якщо нам бракує розуміння будь-якої мови, врешті її можна вивчити, бо це того варто. Щастя всім і розуміння, а життя ще простіше. Мы доросли, мудрые та досвідчені люди, але ж хоч раз у житті кожен з нас потрапляє у несподівану та складну ситуацію. Как помогать себе, если трудно? 11 лет я принимала наркотики. Життєвна ситуація, яка просто требует взрослого, грамотного, осторожного і верного рішення. Все мы из детства, все мы из своих семей, поэтому дети вырастают с нашими какими-то чертами, зернами, с тем, что мы закладываем. Я думаю, что мир, в котором мы живем, это гармония. Людині властиво прагнути щастя, кохання та насолоди. би все зрозуміло, але чому ж ми не всі і не завжди щасливі, кохані та задоволені? Чого ми більше прагнемо – щастя чи прагнемо уникати невдачі? Дуже важливо внимательно прислушуватися до себе, заботитися про своєму стані. Дівчина, з якою я живу, вона була моїм другом. Ми стали вместе жити, ми не просто не друзі, ми здороваємося. 90-60-90. Мы все пытаемся соответствовать, сидим на изнуряющих диетах, ходим на фитнес. Тому сатвісти якомусь то образу. Но при цьому ми тіряємо себе. Не залишайтеся з проблемою віч на віч. Запитайте у нас. Бо кожна людина народжена бути щасливою. Аддихає! <плес> <Существує>, Аддихає. <плес> сучасна людина надзвичайно швидко витрачає свій внутрішній ресурс на активність емоцій, на осмислення інформації, на будь-яку взаємодію зі світом. Ресурс, звичайно, не безкінечний, тому ми маємо відпочивати якнайменше для того, щоб його поповнити. Чи є єдиний рецепт якісного відпочинку? Встановлення роботоспособності одне, а другоє, якби психологічний момент, а ли я? Ми не підтримуємо жодної конкретної психологічної школи. Ми не підтримуємо релігійних течій. Наші експерти досвідчені практичні психологи самих різних напрямків. Ірина Шевченко. Життя ще простіше.